1961 году в пионерском лагере под Калугой внезапно заболело 12 детей. Кашель, першение, севший голос. Аптеки пусты. Тогда медсестра достала тетрадь с рецептом бремен эвакуации. Через 3 дня все пели песню у костра. Метод забыли, а мы восстановили. Советское послевоенное детство. Горло болело у каждого второго. От сквозняков, сырости, холодного молока. Но лечили просто и эффективно. Луково-чесночным отваром, который заменял таблетки и сиропы. Рецепт. 1 средняя луковица нарезать. 3 зубчика чеснока мелко. В кастрюлю налить 500 мл воды. Добавить